Друзья, всем привет! Меня зовут Ирина, я занимаюсь бизнесом в интернете и э, сейчас э, как бы зашла к, на страничку к одному человеку, который попросил у меня информацию о работе, и увидела на страничке следующее. Вот такой вот статус, человек поделился статусом. Э, вот такой. Блин. ну мне честно, мне просто смешно. Вот такая вот картинка, да, куча денег завалена, и вот это вот написано, вот такой текст, да. Говорят, если не поделиться, ну, если поделиться фотографией, деньги придут в течение пяти дней. Кто не поделится, останется без денег. И вот здесь вот еще комментарии, надо верить. Блин, ну трендец, ребят, я не знаю, взрослые люди. А, причем вот эти вот статусы, смотрите, боже мой, полмиллиона человек. Причем, ну, как бы я замечаю, что классы ставят люди абсолютно разных возрастов, начиная там от 16-17 лет, да, и заканчивая там 60-75 летними людьми. Ребят, я не знаю, что в голове у этих людей, которые делятся такими фотками, ставят на них классы и верят, что у них как бы это все произойдет, не знаю. Потому что если вы, например, работаете по найму и за 100 долларов в месяц, например, да, и вы почему-то верите, что у вас откуда-то появится вот, такое, вот такая вот куча, да, откуда, простите, откуда, если вы всю жизнь работаете за 100 долларов, да? И при этом всем, да, вы видите, скажем так, информацию, которая есть на вашей компании в интернете. Вот я вам просто покажу свою ленту, да, как вообще мы ведь что мы делаем, чем мы занимаемся. Мы ведем ленту, да. Я работаю в компании Skinny Boutique, уже работаю достаточно давно, несколько лет. И смотрите, вот основные наши обязанности, да, то есть мы ведем ленту в одноклассниках, то есть показываем наши доходы, наши заработки, сколько людей присоединяется к нам в команду. Вот вчера я записывала видео, что за полдня 4000 рублей заработала, доказательства естественно я все предоставила, сколько новичков к нам, вот за, за ноябрь к месяц к нам присоединилось 100 новичков как идут регистрации других партнеров, сколько мы вообще зарабатываем, вот сколько может обычный человек, да, обычная мамочка в декрете зарабатывать дома, находясь в интернете, выполняя определенную работу за своим компьютером. Вот сколько народу у нас работает, да, то есть все-все-все это в ленте вы у нас видите. И, ребят, вот, вот это вот, да, вот этот вот, как бы, не знаю, как назвать вы перестаньте вот этой вот ерундой заниматься, да, Классить вот эти вот картинки глупые, вы класс поставите, у вас ничего не изменится, ни через 5 дней, ни через 5 лет, ни через 10 лет, до тех пор, пока вы не начнете работать в правильном месте, потому что, как бы, ну, это экономика, да, наш бизнес в интернете, это обычная экономика, и есть места, в которых люди работают и плохо зарабатывают, и есть места, где люди работают и хорошо зарабатывают, потому что их труд оплачивается достойно девчат. И если вы хотите денежки получать, да, вот такие вот, как мы получаем каждую неделю, вы обращайтесь за информацией, спрашивайте у меня или у наших партнеров, вам обязательно все расскажут, покажут и будете зарабатывать вот такие вот деньги каждую неделю. Все, всем желаю вам хорошего дня, всем желаю вам быть разумными, умными и делать в своей жизни правильные действия. Всем хорошего дня, пока!